Buenas Добрый вечер, noches. спасибо всем, Muchas кто gracias a присоединился к нам todos los сегодня. presentes hoy. Сегодня будем Hoy говорить vamos a о hablar sobre la креативности. creatividad. Заманчиво, Este es un наверное, для tema вас. Но мы будем muy говорить, que parece muy ну, по крайней interesante. мере, сегодняшняя лекция будет Por lo посвящена именно menos la биологическим charla de hoy va a основам estar креативности. dedicada a las Мы bases ранее biológicas de la говорили, creatividad. что De один из antemano рецептов по voy a развитию decir que no этого voy a dar ninguna receta качества de по cómo desarrollar гуманам, esa но это дело cualidad, на будущее. pero es algo para Но el попробуй futuro. разобраться в том, что же Vamos это a такое, intentar comprender qué es la какие вообще есть creatividad, qué подходы к enfoques определению existen креативности, hacia su какие есть definición, модели, которые qué как-то modelos рассматривают с разных examinan сторон desde это diferentes puntos свойство. de vista Ну este и rasgo. можно ли говорить вообще о Y том, что sí, это se все-таки puede decir que биологические tiene основы de verdad некие, bases biológicas что нам говорят que nos исследования dicen о las том, investigaciones каковы они, sobre cómo и, son. наконец, рассмотрим Y finalmente vamos a ver la телефонный creatividad en los маркет. animales. Звучит A lo mejor несколько esto неожиданно, но suena тем не un менее. poco inusitado, pero Посмотрим, vamos a можно ли ver говорить о том, что это si se качество puede присуще не только hablar нам, de но и que la другим. creatividad no es característica solamente para los humanos, sino también para los animales. Вот. Сейчас я панельку все-таки постараюсь. Ajá, ahora voy a Мгм. quitar este panel. Sí. А, Primero Ну, для vamos a dar вашего la распределения, definición тому, о чем мы будем de говорить nuestro далее. objeto. И в En самом el широком sentido más смысле amplio, la креативность– это creatividad способность es la генерировать capacidad de идеи, generar которые ideas que a la vez одновременно son являются nuevas новыми и в y то же время полезными provechosas для para решения solucionar текущей задачи. una tarea. Это такое Esta широкое es una определение, definición которое amplia дал dada por Robert Sternberg, Роберт Стернберг, uno один de из los исследователей investigadores de la креативности, creatividad, создатель теории fundador de la креативности, teoría de la возникновавших creatividad que в vamos a ver данных más хотите luego. кратко. То есть это Es определение una максимально definición широкое, muy которое мы amplia впоследствии que будем luego применять vamos a при говоря aplicar о hablando sobre креативности la у животных, creatividad у en los других животных. animales, es decir, otros animales, no en А, los humanos. И, ну и вообще, да, опираться именно вот на это широкое определение. En То general, есть vamos a basarnos en две ella. базовых характеристики– Las, это más, новизна, это вообще, во-первых, las да, dos это наличие некого características продукта, más то есть importantes генерировать идеи, да, то есть есть некий продукт, креативность son проявляется, lo ну, nuevo в y lo данном provechoso. случае Y también es в importante la создании idea некой de идеи. generar una Это idea. новизна Entonces, lo этого nuevo продукта de un и producto его польза y el для provecho para решения задачи. resolucionar То есть un это problema. значит, что Es есть decir, кто-то, кто existe оценит alguien quien эту valora новизну и эту esta novedad полезность. y este provecho. То есть продукт, El который producto se оценивается valora por кем-то alguien со стороны, да, aparte, будь то a lo mejor какие-то por algún эксперты, experto либо o просто simplemente por un пользователи этого usuario de un продукта. producto. Что же ¿Qué Роберт es lo que dice Стернберг Sternberg говорит о том, как можно sobre cómo рассматривать se puede ver креативность la creatividad в рамках вот en этих el общих marco de теорий? estas dos teorías Э, que tiene? С точки зрения теории вложений, ну, как A мы этому partir, esta es определяться la трудно, да, traducción но вы mía, видите здесь la teoría отдельную que se ветвь llama la понимания teoría сегодня. С de la точки зрения inversión теории de la вложений, creatividad. он Entonces, desde el рассматривает punto de vista de креативность esta teoría, как ve la действительно creatividad como успешные una инвестиции. inversión То есть, exitosa. когда Cuando человек una генерирует persona какую-то новую genera идею, una idea которая nueva, поначалу стоит que primero дешево, cuesta то есть она barato, не es decir, no оценивается se как valora como muy полезная, да, provechosa por другими otros членами miembros de сообщества, una но comunidad, впоследствии она pero обретает luego ценность, adquiere valor, se vuelve дорожает, más cara и тогда y создатель entonces этой los идеи уже creadores может, ну, de пожинать esta какие-то idea ya плоды, pueden которые cosechar los могут frutos как иметь de как sus trabajos que материальное pueden выражение, expresarse ну, en так lo и material просто всеобщее como también признание. en el reconocimiento С точки general. зрения Desde постепенного el punto теории de постепенного vista продвижения, ну или пропульсивной de la теории, teoría de la как ее называют, propulsión, como él la llama, креативность может la рассматриваться creatividad puede не verse как непременно процесс или результат no создания necesariamente como un proceso, el абсолютно resultado de новой и una полностью creación de una оригинальной idea идеи, absolutamente а nueva y как, original, следует из sino, como названия, se постепенное deduce de su продвижение в nombre, сторону una этой propulsión самой идеи. hacia esa Очень idea. Un хорошим buen примером ejemplo служит sería то, как реализуются научные cómo se исследования в realizan научных las исследованиях. investigaciones científicas. Действительно важные, прорывные Unos открытия descubrimientos de verdad importantes это удел
очень небольшого числа corresponden a исследователей, un да, и número muy постепенно reducido de продвигается científicos. в El сторону этих resto самых van lentamente мыслителей, то hacia есть sus добавляет descubrimientos. каждой своей Con работе, cada uno да, de sus trabajos немножечко añaden un знаний, poco de немножечко conocimiento, un фактов, poquito de hechos а, nuevos которые que les позволяют permiten продвигаться, да, вот в avanzar этом едином направлении. hacia un Либо это может descubrimiento. быть некое новое O puede использование ser уже algún известной idеи, nuevo uso de una но idea с ya другой conocida, инновационной, да, целью. pero con otro objetivo Вот. То есть это innovador. не непременно No создание tiene que ser сразу какого-то абсолютно necesariamente уникального, un оригинального producto продукта. absolutamente original А, y nuevo. да, и последнюю теорию Стернберг вот разрабатывал совместно La с última Джеймсом teoría Sternberg la Кауфманом. Это elaboró еще один conjuntamente исследователь con James креативности, и мы Kaufman, que позже еще también к es нему un вернемся. investigador de la creatividad. Кауфман же Y el mismo рассматривает Kaufman ve la креативность, creatividad а, говоря о разных hablando de уровнях los diferentes креативности. niveles de Его la модель creatividad. называется Su модель modelo se 4 llama C, el modelo de ну los или cuatro К C. по-русски, да, это большая Big креативность, C, Big la C, gran creatividad, когда новая cuando идея una idea nueva действительно de может verdad претендовать на выдающуюся, на puede степень гениальной. suponerse То есть genial, это destacada. креативность, Es которая decir, es una проявляется как creatividad м, ну, вот у que se гениев, да, у manifiesta тех, en los про кого genios, мы говорим, что en это las действительно personas de las que выдающийся decimos деятель в том или que ином, se han той или иной destacado сфере. muchísimo en su ámbito. Кроме этого, ну, нельзя же говорить, да, что только им Pero присуща no podemos креативность. decir que Нужно solamente a говорить ellos о les es другом característica уровне la creatividad. Hay креативности, так otros называемой, ну, niveles. это, да, я так назвала повседневная Eh, креативность или little C, Existe la маленькая llamada креативность, creatividad как говорит cotidiana o little Кауфман. c, como То le есть llama Kaufman. это творческое мышление, Es которое la mente проявляется в creativa que se решении каких-то manifiesta a la повседневных hora задач. de solucionar algunas tareas Но, тем не cotidianas. менее, этот уровень, да, креативность, проявляемая на этом Este уровне, nivel она предполагает все-таки, что supone результаты que los оцениваются resultados también son valorados de alguna manera u ну, otra социумом, да, то por есть la это sociedad. креативность, Es la которая лежит на таком creatividad de общественном nivel social. уровне. Но после вот выделения этих двух уровней, большого Y al уровня ver креативности, estos да, и dos маленькой niveles, креативности, la gran Кауфман, creatividad y la pequeña creatividad, модифицировал свою Kaufman модель, modificó un poco su добавив modelo añadiendo еще два otros dos уровня. niveles. Один из которых это так называемая Uno de мини-C, ellos es la llamada mini креативность на creatividad индивидуальном уровне, o creatividad где уже individual, не donde ya no только оценка importa окружающих tanto продукта la valoración нашей творческой del деятельности, producto de nuestra а actividad creativa. этот результат виден только Este нам. И resultado que solamente Кауфман приводит vemos в nosotros пример mismos. Kaufman pone креативность, como которую мы ejemplo проявляем, когда мы la обучаемся creatividad que какому-то manifestamos cuando навыку, да, aprendemos или algo, alguna habilidad обучаем и структурируем какую-то o новую estructuramos информацию. una То есть información наша nueva. Es личная nuestra креативность creatividad при personal выполнении каких-то индивидуальных a la задач, hora и в de том числе realizar при tareas при cotidianas, por обучении. ejemplo, en el aprendizaje. И, наконец, Finalmente, четвертый el уровень cuarto креативности– nivel это то, что он назвал es lo que él профессиональной llama la креативностью. Вот здесь creatividad не profesional. No появляется. sé por qué no aparece. Ajá, aquí sí aparece. Который находится между Está entre little и big, creatividad grande little y c. creatividad pequeña. То есть это когда человек уже Es cuando una приобрел некий persona ya профессиональные tiene навыки в algunas той или иной habilidades области, profesionales en то alguna есть это esfera. уже O на sea, шаг es un выше, paso чем просто más que повседневная la creatividad креативность, cotidiana, но не достиг pero no ha уровня alcanzado el гениальности, nivel de да, la или не genialidad является прям выдающимся y и no общепризнанным es, digamos, un э, profesional destacado o деятелем той или reconocido иной области. Ну, как правило, это просто профессионал generalmente. Simplemente es un profesional в сфере, которая требует en alguna área проявления que sí креативности в exige той или la иной области. manifestación de la creatividad en alguna medida. Так, ну вот это то, как рассматривает Es como креативность ven некоторые. Ну, это далеко не все la модели creatividad теории algunos креативности, потому что investigadores. No son los одни из únicos многих. modelos ni las únicas Так, сейчас teorías, unas de las muchas. немножко про Un историю poco
sobre la развития historia del desarrollo представлений de то la есть об истории этого idea de понятия. este concepto. Почему мы говорим ¿Por про qué hablamos de креативность и la интеллект? creatividad Вот y la здесь inteligencia? будем рассуждать о том, как они Aquí взаимосвязаны, vamos a ver потому cómo что están interrelacionadas. изначально креативность как Originariamente, свойство la личности creatividad como было rasgo de la выделено personalidad Джоем fue Гилфордом, descrito por Joy Guilford, который разрабатывал теорию quien интеллекта. trabajaba la teoría de la Но стало inteligencia. понятно, что а, вот просто конструктом Y интеллекта se vio нельзя определить que в целом успешность la inteligencia выполнения no puede человеком definir el задач. éxito de То есть una есть что-то, persona a la кроме hora того, что de позволяет solucionar человеку problemas. успешно Hay решать algo aparte de la массу inteligencia задач, que le permite собираться tener регионами, решать éxito какие-то задачи. en То есть есть какое-то отдельное от soluciones. интеллекта Hay un свойство rasgo очевидное. И вот aparte. Гилфорд Y Guilford в структуре интеллекта destaca называет en la цикл estructura de la операций. inteligencia dos tipos de operaciones: Конвергентное el обучение и pensamiento дивергентное convergente y обучение. divergente. Дивергентное El мышление, оно pensamiento как раз divergente se коррелирует с correlaciona con la креативностью. creatividad. Ну, чуть поподробнее, да, что это Un за poco два типа más мышления. de detalle Конвергентное sobre qué мышление– es. это, собственно, то, что мы El называем pensamiento логическим convergente es мышлением. lo que Это llamamos когда нам нужно lógico. найти какое-то Cuando единственное tenemos que решение encontrar una задачи, solución выполняя ряд única mediante последовательных una операций. consecuencia de Анализ, синтез, operaciones, обобщение и análisis, так далее. síntesis, generalización, etc. Дивергентное Y el pensamiento мышление– это divergente es когда al мы способны revés, es найти cuando множество решений tenemos одной и той же una gran проблемы. cantidad de И soluciones это para el mismo мышление, problema. которое можно назвать творческим Puede llamarse или creativo o продуктивным. То есть, productivo. когда мы Cuando генерируем generamos какое-то новое una решение solución задачи, nueva de una основываясь на tarea y no каких-то опытах, в том simplemente a числе base de la продуктивном, да, experiencia логическом anterior, мышлении, utilizando el используя pensamiento знакомые нам lógico, операции, да, находим utilizando las operaciones единственное conocidas, ya por решение. nosotros encontramos una solución Как única. же отделить одно от ¿Cómo другого, да, separarlos? в том числе экспериментально? Incluyendo la manera Сейчас experimental de не separarlos. сразу переключается, надо попросить. А, Ну, был разработан ряд Se elaboró задач, una которые serie de направлены на problemas отдельно, да, на конвергентное и на destinadas al дивергентное pensamiento мышление. divergente y convergente. Задачи на конвергентное Los мышление– это, problemas para, собственно, классические para el задачи pensamiento на convergente son интеллект, los clásicos problemas de la которые inteligencia que предполагают поиск suponen единственного la верного решения, búsqueda вот как de раз una задачи solución применения única, последовательного correcta, выполнения ряда операций. mediante consecuencia de Как operaciones пример lógicas. такой Es un задачи есть тест ejemplo, Айзенка, да, el классического test теста на Eysenck. искусственный интеллект. Можете попробовать и сейчас Pueden решить. intentar Значит, solucionarlo ahora такая вот mismo. Tenemos картинка, una где imagen выпадает одно из donde двух falta una выберите. figura, como Вот ven. вопрос, какая из этих Y la шести pregunta es фигур cuál de должна estas встать на место 6 пустого figuras tiene que квадрата estar правого en нижнего el угла. cuadradito del rincón inferior derecho. Ну, можете, если есть у кого-то Si ответ, alguien tiene можете una respuesta, вслух lo сказать или puede написать в pronunciar интернете. o la puede escribir en el chat. Ну, такая средней сложности задача. Es una tarea de Ну, давайте dificultad не mediana. будем дожидаться, да, Bueno, no пока vamos a цифры и esperar ответы. Ну, a очевидно, что respuestas. чтобы ее решить, Es нужно obvio порассуждать. Вот que tenemos сравнить que какие-то самые reflexionar операции. Вот у utilizando нас una есть serie de ряд фигур, operaciones. Tenemos una serie de на втором figuras de ряду три tres фигуры filas и чередование y la горизонтальных alternación линий. Да, de прямой крест, cruzarse диагональный, las líneas, diagonal, перпендикулярный. Ну, recto, значит, diagonal, соответственно, recto. в этом пустом Entonces, en el квадратике у cuadradito нас tiene должен que быть estar вот квадрат, también соответственно, un с cuadrado прямым con las líneas крестом в середине. cruzadas en cruz recta. А, Что же такое задачно-дивергентное ¿Qué мышление? son los problemas del pensamiento В свое divergente? время Элис En su Торренс, época, еще Ellis один Torrens, американский психолог, un psicólogo исследователь norteamericano que креативности, investigaba también la разработал creatividad, тест, elaboró un test направленный как раз на dirigido дивергентное al мышление, pensamiento на divergente определение уровня y a креативности. definir el nivel de la creatividad. Он включает три Incluye tres субтеста. subtests. Это вербальные задачи, Tres когда тебя без verbales, просят, cuando ну, a например, una persona se le ruega, se предлагается le некая проблема propone и un problema просят найти какое-то y нетривиальное le piden решение que для этой проблемы. busque una solución no А, trivial.
Или же просят, ну, тоже такой, наверное, может быть, слышали многие из вас, A lo просят mejor ya найти как можно lo habrán больше visto en привычных algún lugar способов cuando se le pide a использования uno какого-то довольно encontrar обычного muchas предмета. maneras inusuales de usar un objeto común y Также этот corriente. тест включает вербальную задачу с Este невербальными test стимулами, también когда, incluye например, estímulos no verbales. просят задать к какой-то картине такой вопрос, чтобы ответ Cuando, por был ejemplo, se le очевиден. pide a una persona Из hacer una pregunta a исходя un из того, что cuadro, увидел на una этой imagen, картине. Ну para que la и respuesta no невербальные sea obvia, de manera que la длительные respuesta задачи. no Именно те sea obvia. задачи, Y en для las tareas visuales no которых verbales предлагается совершать какие-то es объекты, donde какие-то действия с se le pide a las непредвидительными personas объектами. И вот a одной hacer из задач, как algo пример, con является задача objetos завершения visuales. Por картины. ejemplo, completar una imagen. Отодвинем. Испытуемому предлагается. Да, этот тест, он Este используется и для test se взрослых, usa и para los для adultos детей y школьного para возраста. los Испытуемым escolares. предлагаются вот такие вот карточки, на Se которых les они enseña рисуют unas какие-то tarjetas así, кривые donde линии, hay которые unas líneas представляют из curvas себя какого-то законченного que no осмысленного representan рисунка, ningún объекта. dibujo И con задание sentido. испытуемым дается Y la закончить tarea es completar каждую из линий cada una de таким, las каждое из líneas, cada изображений una de estas заполнить таким imágenes, образом, чтобы añadir получился algo какой-то de осмысленный manera рисунок, и que таким образом haya получить, una imagen видите, там con можно sentido y действительно darles un nombre. Ya назвать ven que рисунком. tienen una línea para poner el nombre. Торренс не просто Torres разработал no тему мотивированной simplemente elaboró el задачи, material de разработал estímulos, sino también очень elaboró четкие unas рекомендации по тому, как recomendaciones именно muy оценивать rigurosas ответы. de cómo Потому что valorar las действительно, как respuestas, конвергентное мышление, все porque понятно. Там los test del исчислительно, pensamiento правильно. convergente son Здесь же muy все наоборот. comprensibles, solamente hay una respuesta. Единственного Y правильного aquí todo ответа es al нет, а revés. есть Hay una множество ответов multitud разных. Причем de чем они более respuestas diversas, оригинальные, cuanto más чем они больше originales, отличаются от cuanto más большинства остальных, difieren тем de la лучше. mayoría de las Поэтому otras, вот была mejor. разработана Por tanto, система для оценки ответов tuvo на su каждую из sistema de задач. valorar las В respuestas. частности, En в этом particular, субтесте en за este эти subtest, задачи en esta оценивается, tarea, se valora ответы оцениваются по нескольким параметрам, por тем ответ varios длинный, то то есть Por как много ejemplo, la вообще ответов, да, fluidez, es испытуемый, decir, cuántas respuestas ну, da мысленно. А, una Разработали, persona que чтобы participa, много деталей la использовал elaboración, респондент cuántos при detalles usa el изображении que responde того или иного объекта. a la hora Причем de там тоже все completar очень una прописано imagen. детально. Y Где ahí hay находятся, muchísimos значит, вот эти вот detalles. отдельные детали. Снаружи ¿Dónde контура, están внутри los контура. detalles? Si Ну, в están общем, очень fuera много del каких-то contorno, инструкций dentro del contorno. относительно Tiene того, unas как именно instrucciones оценивать muy работу по estrictas de cómo каждому из tiene критериев. que Ну и самым важным valorarse el критерием является trabajo. оригинальность. Y То есть чем более lo оригинальный más рисунок, importante es la название originalidad. Cuanto más original es el dibujo y el nombre сделал респондент, que тем se le больше da, баллов он получает по этой más шкале. puntos Ну и чтобы вы obtiene. понимали, Para que vean, Торренс приводит Torrens все da ejemplos варианты de изображений, las versiones которые de la не imagen менее que оригинальны son и menos не получают originales y баллов no по этой reciben шкале, ningún по шкале punto оригинальности. en su escala. Для первого Para рисунка la imagen número uno неоригинальными, не получающими serían баллов ответ являются unas цифры, cifras, буквы, unas очки letras, и unas человек gafas, внутри. То есть una то, что cara de una напрашивается само persona собой. y un pájaro. Ну и, например, для четвертого Y варианта, para el 4, por ejemplo, рисунка, sería четвертой вот этой картинки, это, опять же, то, что мы algo también ну, довольно легко que считывается, leemos глядя на эту fácilmente viendo цветовку. Это esta curva, esta волна или imagen. там хобот Una слона, ola, ну и un так tronco de далее. un elefante, Вот, то есть, etcétera, если etcétera. человек изобразил что-то Si una другое, persona то ответ depicta считается otra вот cosa, оригинальностью. ya Вот se за такое considera original y por esta respuesta начисляются va a obtener баллы по puntos шкале оригинальности. en la Ну, escala это de просто пример того, originalidad. насколько детально Es un разработан этот ejemplo de тест. cuán Есть пару detallado тестов, es вы este можете test. найти в Si están интернете. Я думаю, interesados, lo что pueden по точности encontrar en el internet, por supuesto que вы está можете ahí, его попробовать пройти. y Там, кроме этого, есть pueden еще много intentar других задач pasarlo. на разные типы. И вербальные задачи, Y hay и otros длительные. tipos también de tareas Давайте verbales, etc. перейдем к Vamos a pasar рассмотрению того, entonces как a же ver рассматривают креативность cómo es в vista разных la подходах, что, на мой creatividad взгляд, dentro de все-таки diferentes это некое свойство enfoques, si es личности, un rasgo которое de является, может una быть, инженерной personalidad отчасти генетически que es, aunque обусловлено, sea либо parcialmente это genética, что-то, некая способность, o которую человек
es una habilidad que una persona adquiere como resultado del desarrollo И individual. то, и другое, в общем, рассматривается Las dos с versiones, los подхода dos в рамках enfoques индивидуального existen. подхода. En el Креативность marco рассматривается del как individual se ve como личностная un черта, rasgo и можно de говорить un о так individuo называемой общей y podemos креативности, hablar de аналогии la с общим creatividad интеллектом, то есть это general, некое haciendo una общее analogía con la inteligencia general. свойство личности, Es decir, es un которое rasgo позволит, general de una personalidad возвращаясь к определению креативности, генерацию новых и полезных идей. que permite generar ideas nuevas y Вне provechosas, зависимости от области sin применения, depender domain general, del да, uso, креативность вообще. del В ámbito то del же uso de время estas ideas. социокультурный подход Al mismo рассматривает tiempo, el enfoque креативность как sociocultural ve la создание продукта creatividad como la какой-либо creación de области, un то есть producto domain-specific en algún подход. ámbito. Es un И enfoque если domain в первом specific. случае мы говорим скорее о неком процессе Y en или primer общих caso hablamos характеристиках, más bien то во de un втором случае с proceso, точки de зрения las социокультурного características подхода generales, y en мы el говорим в большей segundo степени о hablamos más продукте, bien sobre да, то el есть о producto, es результате, decir, el resultado творческой de la деятельности. actividad И здесь creativa. можно говорить о том, что это скорее способность, Y которая приобретается в ahí результате podemos decir индивидуального que es una развития habilidad и que se обучения. adquiere como resultado de aprendizaje Ну, y дальше мы desarrollo будем individual. оставаться в рамках Luego индивидуального vamos a подхода estar и dentro попробуем del выяснить marco все-таки, если del все-таки это enfoque черта личности, individual. что лежит в Y si es un основе, rasgo какие de есть la генетические personalidad, факторы, ¿qué которые factores обуславливают genéticos эту condicionan характеристику. esta característica? Вообще генетические En исследования general, las креативности investigaciones во многом genéticas были de la вдохновлены, creatividad скажем так, тем, что se inspiraron en gran medida существовало por el множество hecho de наблюдений, que había говорящих о взаимосвязи muchas креативности observaciones и que различных психопатологий, veían las таких как patologías шизофрения, шизотипическое psíquicas y расстройство, la creatividad en говоря relación. именно про это конкретно, Esquizofrenia, сюда trastorno портрет esquizotípico, Ван aquí Гога, puse por eso el retrato душевный de баланс Van Gogh, сочетался с en душевным el болезнью. que el talento de pintor se combinaba Ну con и un trastorno результаты многих исследований psicológico. показывают, Y los что у resultados креативности развито дивергентное de muchas мышление, связанное investigaciones с шизотипическими dicen que особенностями el личности и pensamiento когнитивной деятельности. divergente Что está такое шизотипические relacionado con особенности? unas Ну, это также particulares неопределенность, то esquizotípicas, que есть es cuando это una persona здоровый, no es esquizofrénico а, por su diagnóstico, o sea, está sana, но, тем la не менее, в persona, его pero en поведении, su в conducta, его en мышлении su manera проявляются de pensar, некоторые se специфические manifiestan для шизофрении черты. algunos rasgos típicos de la Ну, в esquizofrenia. том числе в исследованиях En используется estas investigaciones, en particular, опросник, который se называется usa un OLife, cuestionario que se llama аббревиатура, вы не OLife. видите полное название. Он направлен на Aquí ven установление el nombre шизотипических черт у completo здоровых y está респондентов, dirigido и он a включает в себя 3 revelar los шкалы, rasgos esquizotípicos que tienen оценивать varias наличие у escalas. респондентов, так Por скажем, ejemplo, необычных las переживаний, escalas каких-то de изменений в sentimientos восприятии, inusuales o algunos соматическое cambios de мышление, да, и percepción, некоторые el галлюцинации, pensamiento mágico, когнитивная alucinaciones, дезорганизация, la когда desorganización вопросы, cognitiva, ответы на вопросы, да, выявляют cuando las respuestas проблемы с концентрацией manifiestan los внимания, problemas de la принятием concentración, de решений, la высокая atención, тревожность, a lo mejor algunas интровертивное ansias напряжение, это sociales, отсутствие удовольствия. Ну, то есть anhedonia ответы на вопросы introvertida позволяют судить об отсутствии удовольствия от привычных es источников la удовольствия, ausencia del placer de las fuentes normales избегание del placer близости, y ну, импульсивная evitar la нонконформизм, intimidad y это el вопрос, nonconformismo ответ на который impulsivo. позволяет говорить о том, Ahí что las у респондента respuestas присутствуют dicen такие que формы la поведения, persona которые можно tiene unas оценить как formas de la антисоциальные, conducta эгоцентричные, antisociales, ну excéntricas, и снизу etcétера, etcétera, самоконтроль. То есть y высокие un bajo autocontrol. баллы по вот этим шкалам Entonces, говорят о los наличии puntos altos de некоторых estas шизотипических черт у escalas nos здоровых dicen que una респондентов. И persona возвращаясь sana к puede исследованию, tener algunos rasgos esquizotípicos. ученые обнаружили, Entonces, что вот los выявленность этих científicos ven шизотипических черт que la коррелирует с manifestación de los высоким rasgos уровнем креативности esquizotípicos и se дивергентного мышления. correlaciona con un И очень alto хорошие nivel de новости, но тем creatividad не y менее pensamiento исследования divergente, по-прежнему lo cual no es являются una опросниками. noticia muy buena, pero sí existe esta relación. Итак, мы можем, у нас есть веские основания предполагать, что Entonces, у возможной tenemos unas креативности bases para лежат pensar некоторые que en la генетические факторы, creatividad
Ну Hay и, algunos конечно, factores genéticos y тому el являются testimonio какие-то de классические esto династии también известные, son да, где dinastías несколько creativas, поколений artísticas, donde varias обладали generaciones выраженным талантом han у tenido un gran Мустина, talento en Шумана, algún Брейгеля, да, и так ámbito, далее. como por ejemplo los Ну Dumas, вот здесь Bruegel, пример etcétera, правильных близнецов etcétera. фон Кюгельген. Это Tenemos el ejemplo de живописец, los у gemelos von обоих очень Hügelgen. Los dos выраженный fueron талант в pintores muy живописи. Один из talentosos. них был Uno придворным живописцем fue pintor Российского императорского двора. cortesano en la corte del Imperio Но Ruso, тут возникает вопрос, pero surge una что pregunta: вносит преобладающий вклад в развитие ¿qué es такой predominante способности? en el desarrollo de Это un гены, talento? скажем так, или ¿Los это genes среда, которая является o el общей ambiente, для, ну, например, родителей и детей, или для que es двух común para, por ejemplo, братьев и padres e сестер? И вот hijos o para un par близнецовые de исследования, gemelos? да, близнецовый метод Entonces, las такой investigaciones de los в gemelos, генетике que es как un раз método позволяет, en la ну, genética, естественно, таким, с некой погрешностью, да, оценить вклад naturalmente генов con и среды un в grado de развитие error, определенного puede предмета. valorar Если la contribución de los genes o del ambiente. рассматривается пара monozigotных Si se близнецов, ve una pareja где у de кого gemelos 100% idénticos, генов совпадает, monocigóticos, con то un можно 100% de оценить genes различия в idénticos, проявлении pueden определенного признака, valorarse ну, las например, да, diferencias вот o про manifestaciones de креативность, algún выявить, rasgo, como какой es вклад la в creatividad, развитие этого y признака podemos вносит ver среда, а cuánto какой se debe остается, al ambiente соответственно, за генами. y И вот cuánto se в debe одном a из... los Ну, таких genes. исследований много, просто вот это исследование, оно Hubo muchas включает большое количество investigaciones de este респондентов, tipo около 300 y человек, esta incluyó близнецов, muchos respondentes, через успехи в 300 творчестве и научной parejas de цензуре gemelos, исследователей, ну, используя определенные y sus éxitos eran опросники, valorados por los científicos. используя Sus éxitos биографические en el данные, arte y la и ciencia, выяснили, también se что utilizó el método ну, в biográfico среднем около y se supo 50% que вариабельности признака, в данном случае más o menos креативность, да, мы рассматриваем, 50% обеспечивают de este наследство, то есть rasgo гены. es garantizado Примерно por los пополам genes да, вклад вносят y, гены и среда y otro в развитие 50% el креативности. ambiente, más o menos así. Ну, то есть доля наследственности довольно велика. Es decir, los genes también tienen un papel Кроме importante, того, bastante grande. исследователи, конечно, хотят определить, а какие También los конкретно científicos гены quisieran ver вносят qué вклад genes en в развитие particular креативности. И здесь уже вступают contribuyen в al дело desarrollo методы молекулярной de la генетики и creatividad y se используются так hace con los называемые métodos de la кандидатные или genética кандидатный molecular подход, y se usa когда el método de los candidatos, el на llamado основании método de los предыдущих candidatos, исследований cuando a base de las investigaciones определяются anteriores гены-кандидаты. То есть se ищут не definen просто los вот genes на ощупь, candidatos, o sea, среди no всех, se всех busca вообще a генов, tientas а выбирают entre те гены, todos los которые genes, могут sino que se вносить seleccionan вклад в los развитие genes que данного pueden признака contribuir по результатам en el каких-то desarrollo de un предыдущих rasgo работ. por los resultados de Ну, unas investigaciones в anteriores. контексте креативности En el ученые contexto de la обратились к creatividad, los científicos следующим генам-кандидатам. Это recurren гены, a los которые siguientes связаны genes с candidatos, глутаминергической и los que серотонинергической están системами. relacionados con Почему los именно они? sistemas Что это такое? Давайте dopaminérgicos вспомним. y Дофаминергическая система, serotoninérgicos. ну, здесь так El схематично они sistema изображены, dopaminérgica дофаминергическая, серотонинергическая. y Это serotoninérgica системы мозга, son основные sistemas del медиаторы cerebro в которых является cuyo mediador дофамин и principal серотонин. son dopamina y serotonina, Дофаминергическая respectivamente. система, El ну, в sistema целом dopaminérgico обеспечивает en поддержание general уровня garantiza мотивации el для обучения. mantenimiento del nivel de Одна из motivación основных en el задач. Но, кроме aprendizaje, того, es это una de еще и sus tareas одна из подсистем, principales, она реализовывает двигательную функцию, вот, как y вот, también es подсистема. responsable por funciones motoras. Серотонинергическая Y el sistema это serotoninérgico ну, очень, видите, обширные связи, да, у тех tiene unas это conexiones muy нервы, которые amplios. En синтезируют estos серотонин, núcleos поддерживают es связи la с большим neurona que количеством sintetiza отделов la мозга, serotonina, и luego tiene conexiones con серотонинергическая varias система очень secciones del обширных cerebro, функций, и muchísimas funciones tiene, регуляция болевой чувствительности, там куча всего. Но por в целом ejemplo, говоря, regular el слышали, dolor, etcétera, слышали, что etcétera. серотонин Y ya lo связан habrán с oído, que la поддержанием serotonina está оптимального relacionada con el гормонального уровня, mantenimiento del nivel
emocional óptimo. нарушения, связанные с Por tanto, уровнем los серотонина, trastornos del cambio как раз de la нарушение serotonina аффективной llevan сферы. a los Ну и кроме trastornos этого del еще sistema активность afectivo. дофаминовых серотониновых рецепторов Y también связана, los как receptores de показывают dopamina y исследования serotonina y su биохимические, с actividad более están успешной relacionados, según las investigaciones bioquímicas, реализацией когнитивных con la функций и внимания, realización распознавания más exitosa de и las funciones когнитивной cognitivas, гибкости. Все atención, тоже la memoria взаимосвязано. То есть это operativa, такие довольно más flexibilidad cognitiva, довольно etcétera, широкая etcétera. область, Es но тем decir, не es менее un ámbito amplio, можно поискать, да, можно посмотреть pero здесь. se А podría связаны buscar ли dentro гены, de которые él. Si están relacionados los э, genes обеспечивают que работу допаминергической garantizan el серотонинергической системы trabajo de с estos всякими... sistemas con la creatividad. Ну и вот в исследовании таком пилотном Y en una 2006 investigación года piloto de решили 2006 проверить, как decidieron comprobar связаны cómo se с relaciona креативностью два con la гена. creatividad dos Это genes ген рецептор дофамина D2, ну, один из del receptor de главных dopamina рецепторов, D2 и ген, который кодирует y el gen вещество, que называемое триптофан codifica гидроксилазой. una sustancia que se llama el Это triptofano вещество hidroxilasa способствует трансформации триптофана в серотонин. que То есть, transforma когда el triptófano en эти serotonina. гены активны, то есть, когда мы Cuando обладаем estos genes активными están activos, вариантами этих генов, cuando tenemos в la нашей versión más системе activa de больше estos genes, en дофамина nuestro sistema и hay больше más серотонина. dopamina, hay más Больше рецепторов serotonina, дофамину, более не больше дофамина, больше рецепторов дофамину, более mejor dicho, активен más receptores дофамин в центре. de dopamina. Больше триптофана, более Cuando активно tenemos más синтезируется triptófano, серотонин. se И выяснили, sintetiza con más что наш actividad выбор la представлял 92 serotonina. человека. Для генетического исследования не то Y se чтобы очень много, seleccionaron но 92 немало. personas, que no es un И número исследователи muy grande обнаружили, para una investigación genética, что pero tampoco таки muy pequeña. связаны Y эти se гены действительно descubrió с que estos genes креативностью sí разных типов. están relacionados Гены con la рецептора creatividad дофамина, de diferentes рецепторы дофамина tipos. связаны с Los genes de los преимущественно receptores de la циркульной dopamina están relacionados креативностью, con la а creatividad гены verbal, sobre триптофана todo, гидроксилазы y преимущественно los de связаны triptófano с, hidroxilasa ну, я перевела это как зрительно-пространственная креативность, то есть это скорее con la оперирование creatividad visual y образами, espacial, es и decir, el цифрами. trabajo con las imágenes y las И cifras. они объясняют довольно большой процент вариабельности Y признаков, explican 9%. un Это gran выглядит porcentaje de как la очень variabilidad del rasgo, незначительно, но на самом деле 9%, представьте, se один ve ген, pequeño, pero даже не imagínense, один un на gen самом деле, en realidad тот или no иной está признак, solo, особенно такой сложный, как un какая-то rasgo, когнитивная sobre черта todo или в данном случае креативность, tan он complejo como кодируется la огромным creatividad, количеством генов. То есть se это целая codifica con цепочка генов. una cantidad enorme de И genes, con una cadena de проявление genes. того или иного признака зависит от вот этого Y la огромного количества генов manifestación de и их un rasgo u взаимосвязи. otro То есть depende если de esta gran один ген cantidad de genes y sus отвечает за interconexiones. 90% Si вариабельности un признака, это gen уже довольно много. responde por el Другое дело, что он 90% de входит la в другие variabilidad de un цепочки rasgo, генов, ya es которые в mucho. свою очередь уже La otra cosa es que entra en otras кодируют иные cadenas признаки. Ну вот, например, как раз que codifican otros ну, rasgos, некоторые когнитивные функции. por ejemplo, То есть algunas это не funciones такой cognitivas. специфический ген именно No es un gen креативности. muy específico de la Но creatividad, свой вклад в развитие этого признака pero он вносит contribuye довольно существенно. en la Данный creatividad ген. con bastante importancia. Es decir, estos Может, dos это нам не genes говорит очень contribuyen. сильно много про генетические основы креативности, но это Esto no шаги nos dice mucho sobre las в сторону bases дальнейшего genéticas de la creatividad, выявления pero sí неких son генов, unos которые pasos hacia revelar в otros genes совокупности определяют que этот en признак. conjunto definen este rasgo. Что же исследования говорят о том, ¿Qué nos dicen какие в области las головного мозга investigaciones sobre qué преимущественно zonas вносят del вклад в cerebro реализацию predominantemente задуманной нами contribuyen en la креативности? realización de la creatividad? Ну, скажу сразу, здесь тоже нету Voy a каких-то decir de antemano, специфических aquí no областей, hay которые связаны с secciones креативностью. específicas То есть это relacionadas тоже con la довольно такие creatividad. общие схемы. Ну, рассмотрим Son очень esquemas простую generales, тут pero vamos a verlo. иллюстрацию Aquí hay на una слайде. ilustración. А, Исследователи предполагают, что в основе Los всего investigadores творческого creen мышления лежит
que la base de la creatividad es технологиях la interacción крупномасштабных так de называемых сетей tres мозга. redes, las Какие llamadas системы redes de выбрать? cerebro Сеть globales. значимости или сеть выявления Es значимости, la llamada red de la измерительная importancia, сеть de la и диффузная revelación сеть de la работы. И importancia, посмотрим мы, la red central поговорим о ejecutiva y el выполнении общих sistema функций. del modo А, ну, predeterminado здесь del изображены cerebro. La última, esta ya la часть-отделы, hemos они mencionado. красненьким подсвечены, которые входят в эти Hay системы. unas Что такое secciones que крупномасштабная aquí сеть? están señaladas en Это rojo, несколько porque ¿qué cosa es пространственно удаленных una друг от red друга global? отделов мозга, Son которые varias функционально secciones del последовательно cerebro объединяются для выполнения alejados той или entre иной sí en el задачи. espacio que se То есть вы unen видите, para что realizar una во всех tarea. случаях En состав вот этой сети todos los очень casos, значительно расположенные довольно далеко друг от друга отделы, hay unas но при secciones que выполнении están lejos специфических una задач de la они otra, активируются вот таким pero образом cuando se совместно, realizan unas да, что tareas говорит о том, что específicas вот se они activan вместе al заняты mismo tiempo, в es реализации decir, той или están иной ocupadas функции. conjuntamente В en случае с realizar una función сетью u otra. выявления значимости к таким En el областям caso относится de островок la red и de la передняя importancia, поясная кора. Ну, просто es чтобы la вы corteza могли все singular видеть cingulada все, что anterior, тут есть. para explicarles un poco estas А, inscripciones. Центральную исполнительную сеть En составляют cuanto a la red central передняя префронтальная ejecutiva, кора и задняя es поясная, la corteza и translateral задняя prefrontal поясная кора, y la и cingulada в дефолтной posterior, системе или сети пассивного y режима работы la мозга red del modo predeterminado относятся медиальная pasivo префронтальная кора и задняя es la поясная. corteza media prefrontal y cingulada Разные posterior, структуры es decir, выполняют разные estructuras задачи. diferentes Какие? Сеть выявления значимости. complementan Это сеть, funciones которая, diferentes. как La же, да, red de la в целом importancia определяет, а значим define ли для нас, как следует из ее названия, значим ли для нас тот или иной стимул, та или иная si задача в un данный момент. estímulo o una Нужно ли нам tarea ей es правильно importante para уделить nosotros наше o no. внимание, наши Si ресурсы tenemos que darle atención, si и tenemos que поддерживать dirigir recursos ahí ну, в течение какого-то времени внимание именно на этой задаче. И y si считается, tenemos que что mantener la вот эта atención задача, en сеть esta tarea. выявления значимости, Se она supone que обеспечивает esta red de la взаимодействие между importancia собой garantiza la других сетей, interacción которые de немножко в dos otras противофазе redes que работают. están como Потому un что poco сеть antagonistas. пассивного режима работы мозга, ¿Por qué? Default Mode Network, La red она, может del быть, вы, modo predeterminado помните, да, или знаете, o она pasivo активируется тогда, se когда мы activa максимально cuando расслаблены, не заняты ничем, не estamos решаем никаких невыполнимых relajados задач, но al тем не менее máximo, no не estamos спим, solucionando ninguna спали, tarea cognitiva, некое pero бодрствование присутствует. estamos Ну и despiertos мы просто вот то, что называется mind y wandering, да, думаем о чем-то, simplemente что в голову pensamos придет. en las musarañas. А центральная исполнительная сеть, она Y la red central ejecutiva обеспечивает уже направление внимания на garantiza текущие цели el и poner переключение atención между en этими las целями. То tareas есть это такое динамическое corrientes внимание, y el которое switch coding обеспечивает entre гибкость diferentes tareas. мышления и Es гибкость algo que nos внимания. garantiza la Переключаемость внимания flexibilidad del тогда, как раз pensamiento, de la Resilience atención, Network, el она poder de обеспечивает cambiar el устойчивость objeto de la atención, концентрацию mientras внимания que на la red de la какой-то одной importancia задаче. Ну и garantiza понятно, что la concentración y el взаимодействие между mantenimiento de ними la atención. оптимальное и Es обеспечивает decir, que la успешное творческое interacción мышление. exitosa То есть, entre las когда мы tres можем, с nos одной da стороны, концентрироваться una на какой-то одной creatividad задаче, с exitosa. другой Cuando стороны, podemos переключаться concentrarnos между en una задачами, tarea но por и un при этом lado, иногда por otro расслабляться lado podemos и cambiarlas активировать y a veces default mode también tenemos network. que relajarnos y Но, как activar вы можете сами la предположить, red del modo pasivo. взаимодействие, Pero оптимальное como podrán взаимодействие этих систем suponer, лежит в основе la не interacción только творческого óptima мышления, вообще, чтобы no успешно está solamente en реализовывать la base de la большинство когнитивных creatividad, функций, нам нужно, sino чтобы эти системы para realizar работали la довольно mayoría de слаженно. las funciones Поэтому, опять же, как и с cognitivas. генами, нельзя Necesitamos говорить el о trabajo conjunto de специфичности los tres sistemas, взаимодействия вот igual этих que con трех los систем genes. No es algo específico для para la creatividad, успешного творческого мышления и реализации креативного потенциала, скажем так. no es algo específico para Но realizar nuestro без этого potencial creativo, успешный, pero sin успешный творческий esto процесс невозможен. el proceso creativo exitoso no Ну es и опять же, posible. это такой шаг в направлении дальнейшего Es un исследования paso
hacia investigaciones креативности futuras и выявление de las возможных bases каких-то более neurofisiológicas de la специфических паттернов creatividad взаимодействия y между revelar существами, algunas которые свойственны pautas de la именно для interacción entre креативного los процесса. sistemas específicas Ну и, ya para наконец, el proceso creativo. поговорим Y про luego vamos a эволюционную hablar основу también креативности de и о las том, bases de la как evolución проявляется de это la преимущество у creatividad животных, как y de вообще cómo se исследователь тех manifiesta животных este rasgo может en los animales, cómo puede сказать investigarse en los animales о нашей y креативности. qué nos puede decir sobre nuestra propia Джеймс creatividad. Кауфман, про которого мы уже говорили, James с Kaufman, женой que habíamos mencionado con su esposa, разрабатывали в течение многих лет elaboraron a lo творческую largo способность de у muchos животных. años el modelo Вот, de las есть много capacidades публикаций на creativas эту en los тему animales. Hay с muchas соавторами. Они publicaciones предложили модель con este творческих tema способностей y животных, которая proponen el включает modelo que incluye м, три основные структуры или tres функции. estructuras básicas o Это funciones распознавание básicas. новизны, Es когда el животное reconocimiento может de lo nuevo осознать, cuando что un какой-то animal объект или puede некий опыт является reconocer новым. algún То objeto есть o если мы alguna опять experiencia como возвращаемся nueva. к определению креативности, о том, что это Volviendo a la создание идеи, definición de la просто продукта, creatividad который отличается новизной и y de que es заимствованием, то la creación de очевидно, alguna idea, что un producto que es в nuevo y основе provechoso, креативности должно лежать es obvio умение que распознавать новизну. en la То base есть tiene que estar la животное capacidad не de может ver отличить algo новизна, то nuevo. очевидно, Si un что animal no невозможно puede говорить distinguir entre о lo том, что он может nuevo y создать lo какой-то viejo, новый продукт. no podemos hablar de que pueda Важным элементом crear algún креативности producto животных nuevo. является обучение Otro через momento наблюдение. А что же, importante es el оказывается, у нас aprendizaje a través de la специфический вид observación. креативности, когда мы говорим о Aunque создании parezca чего-то que нового. esto Но если вы помните, no даже в corresponde a la теории idea de человеческой la креативности, creatividad, да, исследователи pero incluso предполагают, en что las креативность teorías de это la не всегда creatividad humana se порождение dice абсолютно que новой, no полностью siempre оригинальной идеи, а es это el, добавление la чего-то idea нового absolutamente к уже nueva original, имеющемуся. В sino данном una контексте adición de algo обучение как раз nuevo a является algo que ya очень está. важным Y фактором развития aquí el aprendizaje es un специфики вообще factor muy креативности у importante. животного. И обучение En los именно через animales también. наблюдение, а не Y tiene que ser a través de просто la методом проб и observación ошибок. Ну и, precisamente y no наконец, инновации– это mediante уже prueba y высший error. уровень Y al final креативности. las innovaciones, que es el Именно nivel с superior упором de la на то, creatividad, что получилось в результате этого творческого enfocado процесса. en el Инновационное producto поведение. del Что proceso конкретно животное смогло создать. creativo. Ну, ¿Qué fue lo que un впоследствии animal pudo исследователи немножко elaborar, трансформировали свою crear? модель. Они Luego оставили те transformaron un poquito составляющие, но este запустили modelo, уже их не dejando в los виде вот такой componentes, иерархической pero структуры, ya в no виде tenían una некого estructura континуума, jerárquica, где sino каждое из un этих continuo, свойств может иметь большую donde или cada меньшую uno de степень estos выраженности. Ну и rasgos, еще estos aspectos включили tenían más o menos распознавание новизны manifestación. Y también два фактора. Это, incluyeron как они en el назвали, reconocimiento de lo некое nuevo dos factores: базовое распознавание новизны и еще поиск нового. el То есть reconocimiento рассмотрим básico de lo nuevo y вкратце también la búsqueda de lo nuevo. каждый из этих трех компонентов. Vamos a ver estos tres componentes con más detalle: Распознавание новизны и el простого, почему reconocimiento они de lo разделили эти два nuevo y la процесса? Потому что búsqueda они de lo могут быть nuevo. ¿Por qué независимы. separaron Животное estos может dos criterios? Pueden не ser искать independientes. Un нового, но animal тем не no менее tiene que видеть новые buscar истории, nada а nuevo, может pero sí найти что-то distinguir новое entre и lo потом viejo y lo распознать, ну, то nuevo. есть может Y активно al искать что-то revés, новое, но puede распознать buscar lo nuevo, новизну. pero И a lo они mejor имеют no lo разные va a нейробиологические identificar основы. como nuevo. Поиск новизны, Esto как tiene показывают bases исследования, основан neurobiológicas преимущественно на работе diferentes. той же самой La búsqueda дофаминергической del nuevo está системы, о которой мы уже basado en el говорили, а sistema узнавание зависит от dopaminérgico гиппокампа, это y структура, el которая тесно reconocimiento связана с памятью. depende del funcionamiento del Ну, hipocampo que tiene que ver исследования con la на memoria. животных подтверждают Y роль las investigaciones en дофаминергической los системы animales в confirman el rol del поиске sistema новизны, потому что dopaminérgico en la когда búsqueda de lo nuevo, нарушалась работа porque cuando дофаминергической системы, вводились вещества, которые se viola el препятствовали funcionamiento de este sistema mediante algunas sustancias que тому, чтобы дофамин передавал сигнал в этой inhiben системе, a que la dopamina поведение dé этих una препаратов, señal. оно нарушало поведение грызунов, которые направлены именно на Esto поиск новых modificaba la conducta de объектов, los roedores que потому estaban что dirigidos a блокировалась buscar algo nuevo, porque ценность, se собственно, bloqueaba новизны этих el стимулов. valor То de есть в lo целом nuevo двигательная de активность у estos них estímulos. не снижалась,
En Поэтому general, la здесь actividad motor тут есть no se узелок, что может bajaba, быть ценным. pero es como si les diera Поэтому igual, si hubiera algo феноменическая nuevo, algo система в данном valioso, случае играет importante. важную роль, El sistema dopaminérgico en este caso es стимулируя importante поиск нового. porque estimula la búsqueda de lo И nuevo. два аспекта, которые выделяют исследователи, которые являются важными для Y распознавания dos criterios новизны, son importantes это para identificar lo nuevo. неофобия и неофилия и Son их la баланс. neofobia y Что это neofilia y такое? su balance. Ну, можете ¿Qué son догадаться, estas неофобия– cosas? это Pueden adivinar. La непреодолимое neofobia отвращение или страх es una к repulsión o новому, un miedo hacia lo когда новые nuevo. объекты, предметы Es незнакомые cuando вызывают los objetos страх и nuevos, нежелание с ними desconocidos, контактировать. nos provocan Неофилия, miedo напротив, это y тяга ко всему una новому repulsión и hacia el contacto. неизвестному. La neofilia es Ну la и важно, atracción a todo чтобы lo эти nuevo y два, то есть desconocido. всегда присутствует и Y es то, и другое у importante, любого организма. o sea, las dos И cosas перевес в están ту или иную presentes en сторону cualquier просто будет organismo, мешать успешной pero адаптации, la потому что tendencia a un если lado будет u перевес otro va в a сторону impedir una неофилии, adaptación когда все новое exitosa. Porque привлекает, si это уже tendemos будет más a la neofilia cuando todo lo nuevo стимулировать atrae, рискованное поведение, ну и, соответственно, eso будет va a estimular неадаптивное. una И conducta наоборот, arriesgada y перевод в no va сторону a ser adaptivo, por неофобии, tanto. когда животное Y la слишком tendencia боится всего hacia нового, la neofobia, опять же cuando un ограничивает очень animal tiene его demasiado возможности miedo de и lo опять же nuevo, limita mucho sus posibilidades приводит к некой дезадаптации. y Мы lleva тоже a уже это una видим desadaptación. на наших обезьянах. Ну, Y lo я с vemos макаками muy рядовыми bien en работаю, monos, и por ejemplo. мы изучаем их когнитивные Yo trabajo способности, mucho и con los очень macacos хорошо rhesus это видно, когда животное y проявляет любопытство estudiamos las к capacidades каким-то новым cognitivas. Se ve незнакомым muy bien объектам, cuando un animal оно manifiesta una впоследствии curiosidad hacia objetos гораздо быстрее desconocidos, обучается когнитивным задачам. То есть luego aprende mucho más вот rápido эта вот algunas tareas неофилия, cognitivas. она способствует, ну, можно говорить, в La некоторой степени neofilia вот, propicia большей de alguna креативности. manera, en alguna Или, medida, la по крайней creatividad, мере, освоению новых сложных для o животного por lo задач. menos la А, apropiación de И algunas второй tareas аспект, nuevas, тоже важный для complejas распознавания para un новизны, animal. это имеющиеся у организма Y otro знания. aspecto Потому importante что, не имея es el опыта, conocimiento que ya tiene невозможно un отличить organismo, старое от porque старое sin от нового. tener То la есть experiencia uno no нужно puede distinguir накопить lo знания в nuevo y lo окружающем viejo. мире для Se того, necesita la чтобы experiencia, se necesita иметь acumular способность conocimientos распознать sobre el новизну. mundo И alrededor вот исследования para показывают, saber что identificar lo nuevo. для некоторых видов Las обезьян, по investigaciones крайней мере, muestran que existe опыт para algunas especies de играет monos, por lo более menos, важную роль, чем la importancia неофилия. de la То есть experiencia, más importancia de la более experiencia опытные que la животные, neofilia. они O sea, лучше unas могут especies, распознавать unos новизну, чем те individuos más животные, которые experimentados pueden identificar склонны mejor lo nuevo обращать que внимание на los новые объекты, но не individuos имеют достаточно опыта. que tienden Вот. a poner Ну atención вот en los такой objetos вот nuevos, pero no tienen немножечко, experiencia. может быть, сложный конструкт включает в себя распознавание новизны. Bueno, eso es un А constructo bastante complejo другие que два incluye la аспекта identificación de lo модели nuevo. креативности Otros животных– dos это обучение через aspectos del наблюдение modelo de la и creatividad инновационное en los поведение. animales es el aprendizaje a través de la Что observación важно сказать y про la обучение conducta через innovadora. наблюдение? ¿Qué es Что, ну, во-первых, importante не en el все, aprendizaje конечно, a través de la виды observación? обладают этой способностью, Primero, хотя no это довольно todas las большой especies диапазон poseen поведения. esta capacidad, И aunque в es таком una gama amplia de la простом варианте conducta. это может быть просто развитие En условного su рефлекса versión на какой-то sencilla puede повторяющейся ser работе. Ну, simplemente el это desarrollo очень del reflejo большое количество acondicionado, видов. Но если говорить en algún о caso que более asusta. сложном обучении, Esto se например, observa en muchas обучение especies. Pero использованию si hablamos de un каких-то aprendizaje más сложных орудий, complejo, то это уже, por конечно, ejemplo, el uso свойственно de для alguna большего herramienta числа видов. complicada, И что ya можно es сказать, это característico что para pocas а, especies. обучаются, наблюдая за более опытными сородичами, не только дети и не Viendo только a sus parientes más неопытные experimentados, индивиды. aprenden no Но, как показывают solamente эти los исследования, jóvenes, наблюдение за no животными, solamente los individuos menos experimentados, sino las observaciones de также los и уже animales умеющие muestran выполнять que какое-то también действие животное
unos individuos que подглядывать, saben так сказать, realizar у них, как alguna те это делают, и actividad перенять pueden какие-то ver особенности de soslayo их поведения cómo lo hacen los при otros выполнении para imitar этого действия algunas другими. particularidades de realizar esta А, acción. И таким образом это De esta дает manera, возможность модифицировать уже les da имеющееся la posibilidad поведение de и modificar приводить, la опять же, conducta к ya existente созданию нового y продукта, то есть проявлению креативности. lleva a un producto Ну nuevo, и, es decir, конечно, una инновационное manifestación de la поведение. creatividad. Y al Это вот final, la conducta исследователи, innovadora, ну, авторы работы, собственно, Кауфман и Кауфман приводят los пример autores de Вольфганга estos Кёллера. Это artículos, исследователь, Kaufman который y изучал Kaufman, поведение ponen обезьян, como если вы, ejemplo a наверное, Wolfgang слышали, Köhler, que который, estudiaba a los собственно, monos, термин la habrán insight, oído именно ustedes, наблюдая за тем, как обезьяны que решают introduce el задачи, término insight, озадачивал он тем, viendo cómo что los они должны monos были достать solucionan банан, unas tareas. подвешенный Por куда-то ejemplo, не на la своей tarea радости, ну, в de этом conseguir el картинке, plátano que estaba используя colgado fuera de какие-то su подручные alcance, средства. como ven Ну и en la imagen, Келлер наблюдал за utilizando обезьянами, alguna за чимпанзе в herramienta. данном случае, Y Köhler, обнаружил, viendo что a у los них способность как chimpancés, раз en к este инсайтовому caso, решению, когда descubrió не que применяя son метод capaces de порошок, una они decisión находили insight. решение задачи. В данном Sin случае prueba ni собирали error, коробки, которые там на encontraban территории la валялись, и solución, coleccionaban с las их помощью cajas, дотягивались до acumulaban las приманки. cajas que había ahí en la sala y alcanzaban el Ну, вот это plátano. пример инновационного поведения с точки зрения Es una исследователей. conducta И innovadora desde el punto de vista de las такое investigaciones поведение y esta свидетельствует conducta о высшем уровне, es скажем un так, signo креативности у животных. То есть, del nivel конечно же, мы не superior de la можем ожидать creatividad en los animales. Por supuesto, no ну, podemos esperar в нашем человеческом смысле, да, проявлений креативности у en животных, но nuestro тем не sentido менее они humano una демонстрируют manifestación de чаще la всего creatividad, именно pero sí в manifiestan области орудийной деятельности вот такие sobre вот todo en невероятные, las ну, actividades con las первопланового вида herramientas, использования различных предметов. unos usos И no в данном triviales por случае вот alguna мы можем especie. говорить о том, что это вот тот En самый este высший caso уровень podemos decir креативности у животных, que то es есть el именно nivel инновационное superior de la поведение. creatividad Вот en los есть еще, animales, сейчас есть, una у нас conducta есть время, innovadora. есть такое видео, мне оно Ahora очень si tenemos нравится. más tiempo, А, vamos a ver un video que me gusta Это mucho. сейчас нет пока. No, todavía no. Секунде, я выйду. Perdón, voy a salir de la presentación. Это видео, это отрывок видео из видео Es un фильма, fragmento de un который video называется de «Обезьяний una остров». película Я уже que se llama La упоминала, Isla de мне los кажется, об Monos. этом проекте, Ya lo который había применит mencionado, me радиоспособности parece. животных, Y había mencionado este когда proyecto cuando hablamos de группу las шимпанзе, capacidades cognitivas de los которые в animales, Институт физиологии имени cuando un Павлова grupo возили de на chimpancés остров era в горной llevado por un области в grupo de Борнео залива investigadores del Instituto и de наблюдали за Fisiología тем, как Pavlov те a una приспособлены isla en к un lago en la проводке región de Pskov. Y средней entonces los полосы России. científicos observaban И, cómo iban a adaptarse кроме al этого, еще clima de предлагали им Rusia некоторые central задачки, y también тестируя их se когнитивные le способности. ofrecían Вот algunas tareas para это comprobar пример sus того, как capacidades один из cognitivas. шимпанзе Es справился un с ejemplo de достаточно cómo uno de нетривиальной, los ну, даже на мой chimpancés взгляд, сложной задачей. И мне кажется, он pudo очень хорошо solucionar демонстрирует una tarea креативность bastante у животных. complicada a mi juicio y Ну, esto es algo que muestra muy bien la creatividad en los animales. Vamos a ver un poco. Hay que conseguir algo de esta caja. A decir verdad, este mono es muy simpático para mí. Le tengo mucho afecto y me gustaría aconsejarle algo, pero no sé qué. Bien, rompió una rama. ¿Qué va a hacer?
Intenta poner una cuña en la puerta. А что там такое, извините? No calculó bien la fuerza. Un palo. ¿Qué es un palo en la mano de un mono? Fíjense que no puede ser cualquier palo, sino un palo de un árbol seco que se rompe con más facilidad y no tiene que gastar tiempo en actividad más. Por primitiva que sea esta herramienta, sirve para aumentar las capacidades físicas de un cuerpo. Este es el sentido de la palanca, con que Arquímedes soñaba dar una vuelta al mundo. Bien, bien, Мне нравится очень этот пример, muy bien pensado. поскольку в данном случае Тарасик именно Me gusta mucho инсайдом, este как ejemplo говорил porque en este Кёллер, caso el mono сообразил, что делать. Причем мне del это modo решение Insight, не como пришло decía в голову, Köhler, когда я первый раз смотрела inventó это qué видео, этот hacer. фильм. Y a mí Я no подумала, se что me с ocurrió помощью esta палки будет solución пытаться cuando vi достать por эту la primera банку vez из este этого vídeo. шкафчика. Yo Но pensé que iba решение, a которое tratar ему conseguir кажется moviendo el очень palo как раз-таки simplemente en tarro, оригинальным, pero было la не полезным. solución que él tuvo es muy original, Поэтому nuevo y я и provechoso. считаю вот этот эпизод очень хорошим примером креативности Por у eso este episodio me животных. parece un buen ejemplo de Спасибо la большое. creatividad en los animales. Muchísimas gracias.